Представьте, обычный бетонный пол, пыльный, серый, быстро разрушается. А теперь современный полимерный пол. Всего несколько миллиметров толщины, но выдерживает нагрузку в несколько тонн. Это не краска, это химическая реакция. Материал буквально срастается с бетоном и становится с ним единым целым. Такой пол может держаться прочнее, чем сам бетон под ним. У него нет швов, а значит, нет грязи, трещин и слабых мест. Такие покрытия используют на заводах, складах и даже в медицине. Они могут выдерживать мороз, влагу и агрессивную химию. В итоге вы получаете не просто пол, а надежную рабочую поверхность на годы вперед.